обычное озеро. Такой небольшой лесок пройдем и будем продумывать. А вот такая лестница, видите, берега? Лодки у нас бензиновые на веслах, а у нас на электромоторе. Вот. Сейчас я вам покажу. Почти ничего не изменилось, так скажу. Видите, сколько не осталось? Видишь, там все Да. было все желтое. Почти ничего не изменилось. Все, до свидания. Ну, добро.